Привет, ребята. Наше дело правое. Да, делаю ручки. Покажу вам маленько, как я это делаю. Вот одна готова половина. Вот, опыта сварки у меня нету. Так, насмотрелся на ютубе, поучился. Ну вот я обновил Android 1. Подожму вот так вот все, чтобы... Когда электрод зажигают, зажигаешь, может все сдвигаться, потом будет неудобно. Вот. Саму сварку я вам не покажу. Нет у меня второй маски. Давайте ждем. Так, вот что у меня получилось. Помнишь, это барин чай пил? Горячая. Воду завес, помнишь? Барин. А вот эта вот штука будет сверху горячая всегда. Вроде совпадает. На самом деле не так сложно. Когда посмотрел пару роликов, как варить, как что. И все. Потренировался, сначала сварил вот этот молоток, чтобы шлак отбивать. И все, и попер. Обварил трубы, муфты. Сейчас вот ручки. А вот, кстати, ручка вот такая здоровенная. Блин, тяжелая все на самом деле. На видео это кажется легкая. Ладно, сейчас напильничком надо здесь резьбу снять и попробовать крутить. Дальше будем заниматься пиками. Посмотрим, это все пробные. Вот металл нашел потолще, будем делать вот из этой рельсы, уголка. Что это? Восьмерка. Все, дальше следим за движением. Так, вот делаем пику. Вот эту вот штуку я, не знаю, как вырезать. Ровненько, гладненько. Надо засверливаться, потом иметь, видимо, лобзик по металлу. Я это все вырезал болгаркой, вот насколько можно. Подбирался с этой, с другой стороны. Вот. Но если заметили, сразу фрезу не вырезал, а так разметил ее, а потом середину выбирал. Так удобней. А потом уже можно вырезать ее. Короче, такая фигня. И потом типа вот по такому сценарию будем ее одевать и обваривать, чтобы она зашла внутрь трубы. Все, смотрим, ждем. Далее мы берем, вырезаем ее отсюда. И я вот здесь вот прихватил ее сваркой для того, чтобы сейчас заточить кромки у фрезы. Потом ее переверну, она отломается, сварка в обратную сторону, если стукнуть. Переверну, также прихвачу и заточу другую кромку. Вот так удобнее будет. Это в отсутствии, если у вас, конечно, нет тисков. У меня их нет. Вот так выкручиваюсь таким образом. Дальше, смотрите, что. Вот пику я заточил. Конечно, неаккуратно маленько. Но что есть. Вот, симметрия примерно соблюдена. Кто-то посмеется над примерно. Ну вот, дальше берем ту же трубу, которую будем бурить. Ну, я так делаю. По-разному делать. Кто-то сразу на муфту приварит, кто-то на обрезок трубы. Вот, маленько тут вырезал с запасом. И потом это дело вот так у меня заходит. Видите? И сейчас буду обваривать с двух сторон. Выставляем по центру. И фигачим. Итак, вот что у нас получилось. Собрал ручки. Конечно, дело кропотливое. Замучился сверлом гайку высверливать.
Так, и вот такая вот пика у меня получилась. Заточка. Так, в общем, кончилась у меня батарея, когда там на улице варил. Вот, могу показать уже результат. Это вот такие вот ручки у меня получились. Конечно, намучился я высверливать гайку внутри 20-м сверлом. Это что-то, короче, дрель дымится уже. Кое-как я их проточил. Но главное результат, правильно? А уж как мы достигнем результата, не совсем важно. Ну и вот такая вот пика получилась у меня. Вот эти я буду закаливать кромки графитным способом. Покажу потом как. Я тоже подсмотрел. На ютубе есть, конечно, видео, но кто будет следить за моими движениями, для них тоже специально покажу потом. Вот смотрите, кто-то предлагает это вырезать, засверливаться, лобзиком выпиливать. Это я все сделал одной болгаркой. То есть тут только сварочник и болгарка, больше я ничего не использовал. Значит, получается, что можно. Вроде все ровненько. Толщина 8. Зарезал трубу и вставлял внутрь, чтобы туда вошла. Внутри тоже попытался обварить. Но тут не видно. Короче, электрод туда входит. И вот электродом там тоже я смог внутри обварить. Не знаю зачем, но вроде как, чтобы спокойнее было. Вот такая фигня. Ладно, всем пока. Дальше покажу, что у меня будет получаться в дальнейшем.